А, Есть традиция, когда, знаешь, когда мужчина становится, ну, мальчик становится мужчиной. Они выходят на берег моря, зазывают дельфинов, доверчивые млекопитающие плывут, и они их колят насмерть копьями. Все море окрашивается в красный, туши мертвых дельфинов лежат, братан, на берегу. Это вот, видите ли, культура. Это сейчас. Я бы тебя, гандона, сука, да, я бы тебя сам заколол на этом берегу и сказал бы, что это моя культура. Но ничего сказать я не могу, потому что это традиция народа. И здесь то же самое, ты ничего не можешь сказать.